Геопика какая-то. Очень Это хорошо. возможно. Я Арлекин, я просто смех. Без имени, в общем, без судьбы. Какое право дело вам до тех, над кем пришли повеселиться вы? Арлекино, Арлекино, нужно быть смешным для всех. А кто это поет? А, Арлекино, Арлекино, Алла Пугачева. одна награда смех. Блин, как изменилась вообще кардинально. Ну, блин, как звучит. Заслушался в машине несколько раз. Ну, очень хорошо. Не, внутри на геопику похоже.